Знаете, сегодня, в общем-то, все города можно разделить на две группы. На успешные и так себе. У меня перед глазами пример мэра Бильбао. Бильбао был достаточно скучным промышленным центром. И мэр, в общем-то, выступил достаточно с новаторской идеей строительства в городе крупнейшего музея современного искусства музею Гугенхайм. В общем-то, многие горожане были против, потому что это приличные деньги, это как минимум 200 миллионов долларов инвестиций. Но, тем не менее, идея эта сработала. И сегодня туда потянулись туристы, потянулись деньги, потянулись инвестиции. О чем это говорит? Это говорит о том, что мэр ⁇ это тот человек, который должен немножко раньше других видеть будущее. Мэр ⁇ это человек-визионер, человек-новатор. У новой Кейл с новым мэром Геннадий Корбан.